Вітаю, друзі! Ви на Ютуб каналі Кутнова. я рада вітати сьогодні свого співрозмовника військового аналітика та офіцера артилерійської розвідки у відставці з позивним Арті Грін. Арті, рада вітати вас у нашому ефірі. Добрий день, завіт. Арті, давайте розпочнемо із попереджувальної інформації. Монітори фіксують і в принципі пишуть про те, що, начебто, державна служба з надзвичайних ситуацій, а також інші силові структури, вони отримали розпорядження бути на повній бойовій готовності, деяких викликали на позапланові чергування, тому що в Україні будуть відзначати завтра День Збройних сил України і Росіяни можуть нас привітати. І мова там йде про те, що атаки, зокрема, дуже великої кількості і безпілотників кілька сотень. 700 там називається і до сотні ракет, і навіть більше і мова йде про удари по ТЕС наші ГЕС, ТЕЦ, Київ зокрема, Захід України. От як ви вважаєте? І це така ну, якби така небезпека на найближчі кілька днів. Чи пов'язуєте ви дійсно це зі святкуванням? Перше або друге з перемовним процесом знаєте. Я вам гріхею. Якщо ви сейчас не сказали, я би не знав, що завтра йде. Я, ну, за завтра в ленте я, конечно, прочитал, но я как бы не очень сильно запоминаю даты, тем более они как бы такие довольно свежие. Вот. Но у меня, если посчитать военных профессиональных праздников, ну, наверное, больше десяти. Там и день разведки, и день арт-разведки, день артиллерии, и день артиллерии, и там старый советский, старый украинский, новый украинский. День пехоты, потому что ну, пехотная бригада, да, сухопутных войск, там еще, ну, короче, ну, с десяток, наверное, да, поэтому я как бы не очень слежу, не знаю, какой из них более важный. День добровольца, да, покрова, там, ну, такое. Поэтому, в принципе, они нас все время с чем-то поздравляют, там, я не знаю, по поводу, без повода, мне кажется, что там они больше отслеживают такие, как День Незалежности, там, да, в августе, там еще что-то такое, что -то такое, не знаю. Ну, надо всегда быть готовым. Вот. Тем более, праздник связан с тем, что кто-то может отмечать и, и... находиться где-то, да, то есть там надо принять, принимать естественно в условиях войны, повышенные меры безопасности и особенно связанные с массовыми мероприятиями, особенно связанные с военными да, то есть награждение у нас, вот прям бич такой, да, то есть у меня, я несколько раз возил своих бойцов на награждение, причем мы прям операцию разрабатывали, там, одевал его там лучшие бронежилеты, значит, я подскакивал, десантировал там за секунду человека, значит, и потом по сигналу, значит, точно так же пролетая, он пулей заскакивал, значит, инструкция такая, что находиться все время желательно около какого-то укрытия, как только услышал свист, значит, в это укрытие, ну, такое. Ну, то есть дурней занимается с награждениями там постоянно, и, к сожалению, некоторые у нас командиры не обучают. Поэтому, безусловно, это полезно. Mm -hmm. Принять меры предосторожности, там, повышенную готовность боевую, да, там, и так далее. Просто коли ми кажемо про спроможності Російської Федерації, ми ж бачимо, як вони атакують українські міста, яку кількість безпілотників ракет запускають. Ну тобто і вони постійно збільшують свої можливості тут. От тобто, на ваш погляд, в принципі, що чекає українців тоді взимку в цьому контексті, чи здатні ми тоді пережити її? Ну зима вже почалась давно. Так, ну віде? я не думаю, що зима буде складнішою, ніж перша. Угу. Это раз. Во-вторых, ну, я не думаю, что там любые вот эти вот нападения на энергосистему как-то повлияют на решимость украинцев защищать свою страну. Вот как-то это по-другому работает. Да, и британцев там во время Второй мировой войны это не сильно там снижало их боевой дух. До да, чего говорить, они немцы во Второй мировой войне, там города целые сносились. Вот, тоже особо не влияло на их боевой дух и способность сопротивляться там, до последнего. Поэтому это на самом деле эти вещи на что называется на скорость танка не влияют. Но как бы надо своем населении заботиться. Это все наши граждане там, по возможности как бы минимизировать сложности жизни в этот период. Но этим есть кому заниматься. У нас очень хорошие специалисты, на самом деле, на среднем уровне. На верхнем у нас в основном там мародеры находятся, но на среднем уровне у нас очень хорошие специалисты. И в армии, и в инфраструктуре. Арті, давайте проговоримо ситуацію на фронті. Наші військові спілкувалися з журналістами із і, зокрема, розповіли про Мирноград. кажуть, що місто у напівоточенні, поранені понад 100 днів знаходяться без евакуації місто на межі. Крім того, повідомляється, що там завершуються і запаси без харчів, і е, при цьому наказу на відхід немає. От так її описують наші військові. Ваш погляд на ці події чи потрібно давати вже наказ на відхід? Ну, я считаю, что отсутствие команды на отход – это просто скотство. Потому что реально нет никакой возможности эвакуировать неходящих раненых. Да и ходящим, скажем так, в этих условиях тоже надо подбирать какие-то туманы сплошные. Там, глубина окружения достаточно приличная, примерно как Дебальцев. Поэтому и мало того, противник там предпринимает усилия, чтобы скажем так, закрепиться за Гришин. То есть это уже наш следующий рубеж обороны, который за кольцо. То есть прямо будем говорить, Мирноград находится в окружении. Не в классическом, там, которое в Букарях описывается, там, двойным кольцом боевых порядков, внешним и внутренним. Но все эти там больше десятка километров до первого нашего боевого порядка, которые более-менее можно считать зоной безопасности. Вот. И то, что наших оттуда не выводят, это просто скотство. Там рассказывают про какие-то там сказки о том, что они там какие-то дополнительные маршруты, логистики разрабатывают. Да кого они, кого они дурят? Это точно такая же сказка о Никотле, как в Дебальцево была. Вот. И самое печальное, что тогда нам эту сказку, в том числе Сырский, пела который был старшим военным начальником на направлении. Он тогда был начальником штаба АТО и находился в штабе батальона, который был единственным батальоном резерва. И именно он дал команду на оставление Логвинова, что привело к окружению дебальцев. Поэтому тут такой дежавю десятилетней давности. Вот в феврале 2015 -го года, больше чем десятилетний, да, Сырский этим занимался. А через год рассказывал какие-то сказки о том, как он там руководил прорывом. Ну, я участвовал в этом прорыве в качестве командира э, подразделения авторазведки, которое обеспечивало артиллерийское э, артиллерийскую подготовку и сопровождение прорыва. Ну, Сырского там не было. Сырский был не посвящен вообще в наш план. Поэтому э, как-то так. Это, вот для меня это доживет. І повторюсь: я віжу в приходячим скотське отношение командування к жизням наших воїн. У меня Приличних слов нет, поэтому я много не, не буду как бы, коментувати. Просто дивіться, ось цей військовий він спілкувався на умовах анонімності із журналістами. Ну тобто бояться військові, що ще будуть нести відповідальність, описуючи правдивість ситуації. Ну тобто, а як це взагалі? Тому що завжди акцентувало увагу на що? На правдивих доповідях так? Могли слухають наших військових так что життя наших військових приоритете. Если так сплекуется, то тогда ситуация не выправилась. чи який висновок можно сделать? Ну висновок только один. Наше командование имеет такую же самую этику, как и командование противника. То есть он глубоко плевать на жизни наших солдат. Для них это всего навсего инструмент инструмент карьеры. И Сырский является откровенным носителем именно такой этики. При всей болтовне, которую он там иногда, порой там рассказывает, потому что это тренд такой рассказывать о том, как он заботится о людях. Так вот, вот мы видим, как он заботится о людях. Он получил какую-то идиотскую политич... команду от политического руководства там держаться до последнего, ни шагу назад там, и так далее. И выполняет это, потому что плевать ему на то, сколько там погибнет что невозможно эвакуировать раненых. И невозможно будет их вынести, потому что когда хлопцы будут оттуда выходить, они просто не смогут такое количество раненых вынести. И он прекрасно это понимает, но ему плевать. У него он самурай, как он думает. А на самом деле самурай это раб своего господина. Господина. Не воин отечества, там, или страны своей, да, потому что это не его страна, наверное. Но он раб своего господина, да, поэтому у меня нет приличных слов по этому поводу. И я считаю, что Сырского надо снимать давно, и сейчас это уже настолько актуально, что просто кричит. Потому что мы с таким главнокомандующим, ну, загнемся еще до следующего раунда переговоров, если сорвется это. Кого, на кого меня Александра Станиславовича? Я на кого? Ну, конечно. Ну, вся страна знает фамилию Дропатой. Вся армия знает, что это выдающийся генерал. Поэтому есть еще не менее выдающиеся наши командиры тактического и оперативно-тактического звена. В стратегическом больше нет. Вот. Но а про них не все знают. То есть в армии в том числе не все знают. Там про... Я не хочу называть фамилии людей, потому что это может испортить им карьеру. Но у нас большая плеяда выдающихся военачальников. Но дропатова знают все, и дропаты находятся уже на оперативно-стратегическом уровне. Поэтому как бы, его назначение не будет каким-то прыжком там, через 50 ступенек. Поэтому самое логичное назначить Дропатова Или кого-то из тех, у кого действительно есть авторитет в войсках. Но повторюсь, если назвать, допустим, фамилию Шевчука, там его знает 93-я бригада там и соседние бригады, которые воевали рядом с 93-й. Но еще с моих слов там кто-то слышал. А под командованием Драпатова у нас минимум пол армии воевала. Поэтому все прекрасно на своей шкуре поняли, что значит адекватная команда. Поэтому, конечно, дропат. Артія, я просто намагаюся зрозуміти, от головком заложний, так головком сирський, ну тобто є різні оцінки, мовляв, після того як зняли, наприклад, залужного, так ситуація погіршилась, хтось має протилежну думка, а ваш от погляд чи є питання і до одного, і до іншого? Чи завжди так буде? Ви знаєте, ці різні думки вони ж не в армії. В армії там більш-менш всі знають ху із хто і хто із ху. Вот. Поэтому, когда снимали Залужного, там большого такого кипиша не было, на самом деле. Там волонтерки, там э, эти восхищенные, как бы, восторженные, там визжали, что нашего там Валерия Федоровича снимают. Армия отнеслась к этому спокойно. Потому что в какой-то степени устала от э, того, что он белый пушистый, но у него, но заместители себе взял таких одиозных персонажей, как Моисюк, э, Забродский, вот. А на командование генеральным наступлением поставил такого имбецила, как Зубанович. Ну, вот, ну, ну, армия этого не поняла, так прямо скажем. Да, и еще там у него любимец был, там, Литвинов, по-моему, я уже забыл, командующий оказ «Захид». Вот я в 24-й бригаде, там, самой западной, я докладываю голосом через рот, там, все офицеры презирали этого генерала. Но, как выяснилось, был другом личным залужным. Вот. И когда нас сначала назначили на наступление на Запорожском, на Ореховском направлении, там вся бригада, услышав, кто ком командующий АТУ, а это вот как раз он был, там все схватились за голову, типа, ёпрыс, это не дай бог. А когда узнали, что на правый берег отправляют, там многие обрадовались, потому что один из командующих там был Дропатой. Ну и Ковальчук тоже. У него, в принципе, неплохая репутация была. Это бывший командир 80-й бригады. Вот, то есть мы все в армии, все про всех все знаем. Про кого не знаем, там, три минуты и узнаем. Там, один звонок. Э, тому, кто под этим комбригом когда-то служил. Вот, поэтому нет никакого разночтения. Все как бы, прекрасно про всех знают. У Дропатова непререкаемая репутация. Это единственный блестящий старший офицер на фоне той серости, которую вокруг себя собрал Сымский. Поэтому тут никаких вопросов. По Залужному, ну он парень хороший, но должности такой нет в армии. Есть главнокомандующий, а не хороший парень. Тем более этот хороший парень окружил себя плохими парнями. И через них там занимался нехорошими делами да вот мы оцениваем там по крайней мере мой круг общения среди офицеров оцениваем его как не выдающегося так скромно скажем военачальника. ну как то так и это не мое мнение это мнение там я не знаю сотен офицеров с которыми я там, периодически поддерживаю там, контакты что-то обсуждаем что-то выясняем, что там было на самом деле. Армия, она же вещь себе. Там поболтать вот так могут только я, там, и кто еще уволился? Тавр еще уволился, да, но он из Нацгвардии. Но тоже как бы на фронтах всю войну. Поэтому он первый там в голос там крикнул на Содоля, да, и все так сказали, да, подонок. Вот, что же среагировали на самом верху и убрали его на всякий случай. Но карьеру сделал его любимец и выдвиженец. Гнатов. Да, такое неплохое, такое ласковое телятино, но оно очень подходило содолю, потому что никогда не перечило и делали, что говорят. Вот, сказала там наступать туда. А как наступать? Почему наступать? Да не, просто вот наша бригада получала директиву, там, точнее, не директиву, там, а БР, да, вечером, да, что утром мы должны наступать туда. То есть у нас ни один арт-разведчик на месте еще не был, мы еще не выбрали точки взлета, у нас пилоты еще никакие ориентиры не просмотрели То есть у нас минимум там 3-4 дня пехота беззащитна, потому что артиллерия слепа. Но эти придурки этого не понимают, вот такие как Гнатов. Потому что они не знают, как устроена война. Понимаете? Давайте розглянемо, я розумію, так, ваші емоції артії щодо останніх заяв головкома, колишнього головкома залужного, зокрема, він каже, що передумов для припинення війни немає. Мир навіть тимчасовий дає шанс на зміни та відновлення. Ну, оскільки я розумію, з цієї статті, так яку була опублікована, то він якби підтримує ідею заключення миру без повної перемоги над Російською Федерацією, у якому ми наразі становищі. Ну, я тут его поддержу. Понимаете, вот с этим командованием мы идем к проживу. Причем так уже ускоряемся. А верховное командование, или, скажем так, политическое руководство, или верховный главнокомандующий, его все устраивает. Значит, у него такая же этика, он никого не слушать не хочет. Я глубоко уверен, что он слышит это от многих. Там у него же рядом это, это безуглая. <связать> Она же ему трещит во все уши, там уже много раз. Она же не сама это придумала. Она ретранслирует военных, которые не могут рот открыть. Она может. Я могу, потому что меня уже не достать. Вот. Ну и все. Армия молчит, но скрипит зубами. Скрипит зубами сырского Я слышу такие вещи, которые я не могу озвучить тут, иначе вас, ваш канал забанят. И не от каких-то там рядовых там, или там сержантов. От полковников я это слышу что они готовы сделать с Сырским. Так, все ж таки, коли ми кажемо про умови тоді для миру і власне те, що наразі відбувається з цей перемовний процес зустрічі УІТКФА із Путіним. Потім наша делегація вже після цього зустрічалася. Європейці до речі, почали говорити: мовляв про те, що Україні доведеться під завершувати війну на несправедливих умовах. Президент Фінляндії про це казав, міністр закордонних справ Німеччини про це також каже. Але тим не менше, з'являється виток, злив, стенограма, розмови європейських. Лідерів не той же СТУП також до речі, присутній, і з Володимиром Зеленським, де вони констатують і звертають увагу, що Сполучені Штати Америки грають на боці Російської Федерації, треба особливо бути обережними в питанні території, тому що вони якби більше на їхній стороні, аніж на стороні України та Європи. Ну, Європа лицемерно говорить, о том, що вона підтримує Україну. насправді вона просто прикривається Україною. То есть э, Украина, истекая кровью под таким бездарным руководством, не просто бездарным, вор, вороватым и бездарным, руководством прикрывается от России, которая, во-первых, занята Украиной, и она сейчас не может оторваться. Во-вторых, она ну, реально обескравливается. Да? То есть после такой бесславной войны вряд ли там будут серьезные настроения еще повоевать в России. И их это очень устраивает. И для этого им нужно, чтобы война продолжалась. Вот. при этом они прекрасно понимают почему это выгодно Зеленскому не Украине подчеркиваю, а Зеленскому потому что пока идет война, его никто не переизберет и у него продолжается праздник жизни а у его 5-6 менеджеров продолжается просто там, дождь из, из благ которые они выжимают из военной экономики воруя на оружие, воруя на бедственном положении страны, причем в таких масштабах, которых раньше страна не знала. И они, Европа это прекрасно понимает, но их это устраивает, потому что у них цель совпадает, продолжение войны. Им плевать, что будет с Украиной. Их важно, их волнует только личные вопросы. Их страны, некоторых патриотов волнуют. А то, что там украинцы с русскими воюют, это как бы их, как там говорили, да, там проблема индейцев, шерифа не касаются вот. И нам повезло, что есть единственный, но достаточно могущественный западный лидер, который хочет прекратить войну и плевать по какой причине, какую-то премию он хочет получить, или просто из христианских побуждений, потому что люди гибнут. Но он единственный, кто реально желает остановить войну. Все остальные получают от этого дивиденды. И наше руководство, и европейское истеблишмент. Вот. Единственные бенефициары от окончания боевых действий это народ Украины и по какой-то загадочной причине примкнувший к ним Трамп. Вот как бы так. И то, что написал Залужный, что надо там заканчивать боевые действия, он совершенно прав. Потому что с этим руководством мы полным ходом идем к военной катастрофе. И ускоряемся. И поэтому, естественно, ситуация будет чем дальше, тем хуже для Украины будет формат окончания боевых действий. Потому что и Америка, и Европа демонстрируют свое нежелание предоставить Украине достаточное количество вооружений, чтобы мы вышли из этой войны с победой. Поэтому никакой победы, все очевидно. Трамп еще три года будет править, а он как бы обозначил, что, какие у него на самом деле, э, как это сказать, стратегические интересы. И они никак не связаны с победой Украины. Вот никак. Там прописано, до речи, в стратегии завершения войны в Украине, в стратегии Соединенных Штатов Америки, вот свежий документ появился, и там это один из пунктов. Потому что, потому что он не заинтересован в ослаблении Путина, потому что от ослаб, ослабленный Путин впадает в большую зависимость э, Кита. Ну вот, вот и, и вся его геополитика. Вот и весь вопрос. И э, у него как бы интерес закончить войну только один, чтобы Путин не ослаб до такой степени, что полностью попадет в зависимость от Китая. Или, не дай бог, еще там внутренние какие-то катаклизмы в России, что там Путина сбросят, и потом начнутся центробежные процессы, там, и как бы ядерным стран станет в мире сразу в два раза больше, обладающих ядерным оружием. Ну вот, вот на этой почве как бы очевидно, что нам никто не даст победить Россию. Потому что победа Украины в российско-украинской войне будет ну процентов на 90% означает развал Российской Федерации. Манько, керівник штурмових військ, каже, що основна ціль для росіян це Запоріжжя, і вони, якби вони готують, роблять великий маневр. І зокрема, Покровськ має відкрити шлях для подальшого просування на місто. Коли ми кажемо про цей напрямок, що там відбувається на ваш погляд, і які тут перспективи у росіян? Ну давайте так. Я, во-первых, про Манько скажу, да. То есть с Манько прикалывается вся армия. Ну как бы, если бы это было просто смешно, но это еще и печаль. То есть Сырский доверил этому недалекому с криминальными, скажем так, замашками персонажу живых людей, живых солдат. И это, ну это преступление Сырского. То, что тот такой, ну как бы он просто такой. Но э, как ему можно доверять людей и таким, как он. Потому что он там не единственный в, этих, в этой игрушке сырского штурмовых войска. Там они собрались как бы как на подбор. Вот. Это еще один аргумент за э, немедленное снятие сырского. Потому что такое позорище, это просто ужас. Ну а если говорить о запорожском направлении. Дело в том, что они там достаточно близко уже подошли к Запорожью. Запорожье является уже не оперативным, а таким тактическим тылом нашей, нашей группы, если говорить о Приднепровском узле. А если говорить о восточной части Запорожской области, то там противнику проще всего реализовывать свое преимущество в воздухе. Потому что там степи-степи, не степи, точнее, поля-поля, между полями очень жиденькие два деревца посадки. Вот, поэтому, имея тотальное превосходство в воздухе, авиабомбами, ну, уже кабами, они имеют возможность разнести любые укрепления. А там их как бы практически нет. Там же ну, вот город Гуляй поля Сколько там населения, я не знаю, 1015, может. Там вообще, по сути, один квартал высотных зданий. И все. И следующий город, как бы, это уже Орехов, ну или Поблаград, если насил. Вот. Там. Не за что зацепиться обороне. Вот в условиях господства в воздухе там не за что зацепиться. Поэтому там в квадратных километрах приобретение будет огром. Если посчитать по населению, которое проживает на этих землях, это на самом деле очень незначительно. Там, это там, один квартал города, там, а, а так это будут сотни квадратных километров, потому что в основном ну, сельхозугодие. Вот. Ну, там они имеют возможность продвигаться, используя эту тактику, сметая все авиации перед собой, потом дочищая артиллерии. То есть там пехотинец, там пехотинца нашего никогда не увидит. Потому что наши вынуждены будут оставить позиции полностью уничтоженные свойства. И дочищенной артиллерией и, и дронами. Там, нам тяжело обороняться. И вот еще один момент: да? заканчивается четвертый год войны. И у нас нет никакого противодействия российской авиации. Хотя такая возможность у Запада была нам, нам помочь решить этот вопрос еще, я не знаю, в 22 году. В 22-м году. А сейчас 25 заканчивается. Значит, нет желания помочь. Поэтому надо исходить из того, на что готов Запад. И, и к исходу четвертого года войны надо осознать это абсолютно четко. И не сидеть тут и не капризничать ничего об Украине, кроме Украины, там, фантазировать о каких-то там границах, там, чего-то такое. Я вам честно скажу, вот, вот о чем Трамп с Путиным договорится, то и надо подписывать, просто не читая. Потому что ничего лучшего мы не получим, если будем затягивать этот процесс. Тем часом в Украине говорят про поселение мобилизации. Роман Костенко, народ Депис, секретар Він ходить до комітету з нацбезпеки та оборони і каже, що цифра в 30 тисяч військово зобов'язаних на місяць задовольняє потреби лише на половину. І він каже, що 20 тисяч у 2023 році і 30 у 2025 – п'ятому це різні за якістю люди і дорікає президентові за те, що він не закликає громадян мобілізуватися. Ну, провал мобілізації теж зв'язаний з качеством командування. Да, то есть если вы знаете, что вы пойдете в армию, которая руководит Манько, то адекватный человек сделает все, чтобы туда не попасть. Да. А если армией руководить будет дропатой, то ты будешь знать, что твою жизнь уважает, твою жизнь ценит. Да, И провал мобилизации связан с тотальным недоверием и, я бы сказал больше, уже презрением к командованию армии. И с этим, если ничего не сделать, то ничего не поменяется. Хоть пулеметчиков поставьте на город, э, в городах, да, там отлавливать, э, э, скажем так, э, пополнение, да, ну, не, не, не поменяется ничего. Если, если реально не доверяют люди этому командованию, то под его команду никто не хочет идти. Вот в Нацгвардии гораздо лучше э, ситуация, потому что у Нацгвардии как бы, есть доверие к своему командованию. И Тавр то же самое озвучивает, что если идти в армию, то только в Нацгвардию. И мы видим это по факту, то есть пополнение в Нацгвардию идет более, гораздо, более, гораздо лучше, чем вооруженных силах. В связи с чем? В связи с тем, что тотальное недоверение к командованию вооруженных сил. Поэтому начинать надо с этого. Не с каких-то там инструментов, как же загнать в эту армию людей. А надо, может, начать с того, что как бы сделать, чтобы вернуть доверие армии. И тогда можно говорить о каких-то других вещах. Поэтому не сделав первое, там, ну, абсолютно бессмысленно там, пытаться там, какими-то репрессивными методами пополнять людей. Вот мы таким образом пополняем только армию СССРчешников. за -hmm. у нас сегодня з вами эфир, ефір, так Спасибо дуже эмоційний. Дякую вам за цю розмову, дякую за всі ваші думки і поради, і за те, що ви приділяєте свій час глядачам. І звертаєте увагу на всі проблеми наших військових. І давайте звернемось до глядачів, друзі. Ми це робимо в першу чергу для вас. Традиційно вас закличу підписатися на ютуб канал Потнова та обов'язково поширити це відео. Долучайтеся до нашої спільноти. Хто ще цього не зробив? Всім дякую за увагу і до наступних зустрічі. Артія, я буду вас чекати в гостях. Щиро дякую. Всього доброго насе.